Батальйон найчисельний в місті Суми, батальйон суд. Ну, у нас порядка 900 людей состава, і ми закриваємо 80% блокпостов всього міста. І плюс ми несемо наш народ, а несемо службу непосредственно на державному кордоні. Законодательная колізія така є по поводу Добробатів. Наша служба не визначена. Ми якби підпорядковуємося ВСУ. Ну, не являемся у нас есть берки нанесения службы от бригады, от батальона города Сумы, которые не оплачиваются. Uh -huh. Ну, то есть, мы, считай, на голом энтузиазме. У нас э, область с тремя областями российскими: Курской, Брянской и что mm -hmm. у нас? Э, Курская, Курская, Брянская и Белгородская. И, Белгород, Белгород. да. и у нас вот они здесь, вот в данный момент мы, мы стоим. Тут, ну, привязку не хочу, uh -huh, но туда uh -huh. до 30 километров и есть 21 километр. Да, вот напрямую. Просто так никто никуда не зайдет и не выйдет, точно так. Хотя это все должно лесом еще обшиваться со временем. Ну, со временем. все делается есть. пока? по возможностям делаем. Началось все вот 24 числа. 10, в 10 часов утра они стояли у нас на везде город Химпром. До 4 х ждали, что какое-то будет сопротивление или что-нибудь. Но ВСУ, ЗСУ, все у нас ушло, не было ни СБУ, ни прокуратуры, все у нас бросили. А потом они в 4 часа зашли в город, прошли парадным маршем, ну цветами, правда, их слава богу не встретили. Когда я понял, что ну, не пройду я эту войну мимо, не получится ее пройти, потому что они зашли в родной город, и если тут останутся, то будет просто беспредел. Ты же помнишь? сколько ну все знали и все говорили, что суммы сдали, да, да, суммы сдали, Нас все списали, уехали, все. город Просто должен списали, был сдать. Да. И то, что улица да. встала, взяла, да. сломала склады, да. взяли автоматы да. и отбили город. Ну, то есть, это большая заслуга. В вот тот момент людей. были просто, я не снял, тогда просто некогда был. Это звонок, забегаешь, едешь, вот я тебе говорю. Поворот там вот такой. Вот стоит тут два г 66 спаленных, да. Тут стоит танк спаленный. Тут эти трупы валяются 8 человек, эти россияне обгоревшие. Едешь, на руку, на ногу наехал, разницы нету. Залетаешь туда, забегаешь. авианалет, оно гудит. Сам не пойму, оно второй-третий день войны, куда смотреть, откуда оно падает. Стоят склады. Едешь, да, да. Стоит берц, склады. перца, да. кость торчит, собака тянет да. это, блин Стоят ну, склады армейские. Вот так ворота вот эти большие, что машины стоят. Берут, их открывают. Ящики стоят до головы. Их никто не открывал. И берешь, так сверху, бросаешь, падает, Автоматы там с длинным прикладом, с коротким. Те взял, те взял. На себя сколько он нагрузил. Выскочил. Тут пацаны, те же раз загрузились и поехали. Вот эти команды такие создавались. А там друг, сват, кум. Есть, есть. Встречаемся, встречаемся. А когда стало у нас 10, 20, 30, 40, 50, нам стало веселее, я понял, что что-то у нас может получиться. Какую-то кашу мы сварим. И мы начали эту кашу варить. Вот смотри, что он обрабатывает на вооружение. Но это все сами. Вот, смотри. Ты видишь, какой вот? ну, если -й год. Если по год, 44-й. Молода. Вот автомобиль. Можем открыть следующее, если хочешь посмотреть, ну, что там Нет, ты все не показываю. Ну ладно. Ну, ну, вот, ну, Роник, все все, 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 все. Спасибо волонтерам. Три да, дня назад, короче, вот. осколок пролетел нам сюда в стекло. Стекла да. нету, короче, блин. Так, ну. Это нормальное явление, ничего страшного. Мы были все в гражданской деятельности. У нас не было формы. Ну а я говорю, которые были uh -huh. у нас подразделения, они более-менее были экипированы. там. Свое, что у них с войны осталось. Они были ну, Они нас учили, они нам подсказывали, они нам рассказывали. шок как, хоть примерно. Вот много топцев, да. которые звонили из Луганской, Донецкой области, давали нам координаты. Да, у добрый. них тут были схроны. Вы откапывали ученцы, да. пластид, минировали мосты, да. фугасы, блин, вы да. забирали, закладывали в дорогах на случай того, как пойдет. Паяли детонаторы, сидели у нас хлопцы, то есть, ну, было всякое. Сидели в интернете, что-то смотрели, блин. Создали мобильные да, группы, по 4-5 по человек в да. экипаже, которые все были вооружены, там, нашли гранаты, там, ну, в принципе, все тогда было. Что-то там, уралов с быка... У орков отжали, то есть ну, появились трубы, появилась РПГ, ну и начали их надогонять. Кухню сюда. забрали, отсюда. повезло, кухня пришла, да. Когда их гнали, да. вот отсюда, вот даже местные жители вот этого села ближайшего, то есть мы говорили, что когда отступали русские, то солдаты, молодежь, 19-20 лет, видать, срочной службы, плакали, командирчик, командирчик, валим отсюда, пожалуйста, то есть, ну, детвора. Угу. Сюда протянули, они, ну, они просто в шоке были, тут как начали им насыпать. Много было у них там вообще, ну, не обстрелянных таких же, какие у нас мы не были не Ну, а мы дома были, мы на своей родной земле, я знал, что я делаю, я знал, откуда зайти, откуда выйти. А они путали направление, машины ломались, отставали, танки те же остановились, эти машины. И их начали бить. Все, Все было тревожно. У нас на позициях такой. стояли действительно, реально стояли. И там ты 90, которых в Украине 15 или сколько же у нас стояли. У нас стояли баттеры, которые два штуки были рукобазовыми да, мушками 30. Да, 30-м да. калибром, который 19-20 -го года. Слышите, раз, вухнул, да. два, ты замечаешь, да? Нормально. И Уже второй раз. Второй да, раз. Да. Недалеко, ну... Были беттеры такие, КАМАЗ у нас был один, ну, кухня полностью полевая. У меня даже чашка, тарелка там осталась на память. Деды такие приезжали, восстанавливали технику, что просто не поверишь. Трактористы, такие... и Трактористы гусеницы и все... одевали да, на ходу. На наход... все Они делали. 500 метров от нас стояли, пока хлопцы насыпали туда с автоматов. То Они завели... Два деда одели гусеницы да, на, на БМП. Приехали. бмп Да, два деда. Угу. 6... И, тогда, и тогда мы ее только привезли, вот первую неделю мы пригнали две БМП и два беттера. Ну, нас, мы же тогда даже не военные. Нас вот так отодвинули. Даже спасибо, никто не сказал. Забрали эту технику, которая. Есть, она где она, она сейчас, у... даже мы да. даже и не знаем. Просто вот так приехали на УАЗиках, забрали ее. короче. Да, она нам не нужна. Она там нужнее. Будет. Что нас назвали цыгане, после этого мы начали все в лисе ховать. Короче, да, ну, вот Чтобы ну, не забрали ну, там. Ребята видели, с Азова да. молодцы. Приехали, но ну, они нам джипов дали. То есть дали каких то там, ну, то есть, трубы Ч... какие-то дали там, дали с чем воевать. Якса в Краснотанку Москаля. То як, очки, <laughs> мозги, <laughs> как мочки. Молочки. Глаза Молочки. боятся. Да, тогда то было... по-другому видно. Да. Ты, Наоборот. Ты тогда еще больше пытались останавливаться, На адреналине. Да. да. На адреналине желание освободить землю. И ты просто ты, ты не понимаешь, что ты именно боевую машину сжимаешь. У сколько? У, у боевую армию. Чем-то надо было бороться. Просто борец и ромаш. И спасали, я тебе рассказывал, что, говорю, поймали 12 человек, их в хату заводят, ну уже там чуть ли не расстреливают, там половина была желающих так, половину их сдать там в СБУ привезли, если... но его не было, некуда было везти. А когда они разбулись, ну, помогать надо, что у них пяток нету, нас ничего нету, они, ну, ноги поприморажували, ноги мокрые, они сутки на улице, uh -huh. запах пошел там, дышать от них нечем было. Я не говорю там, что они там не мытые, а то грязные, мы такие же стояли да. тоже, было такое время. Ой, когда был ну, здесь, то одного что-то ранили, ну, вот местные жители их в деревне, то есть одного подобрали там, ну, молодой, ну, 20 лет ему, по-моему, было подобрали его. И то они сразу его не глумились, ничего, перевязали его, дали выспаться. А утром привели его уже к нам сюда, уже сдали. Сдали, да и все. Да, да, вот как на Руменской пролетела тогда ракета, разбомбили дом. Нам на следующее утро сдали этих корректировщиков, которые жители там на улице Горького 40 капитана и подполковника артиллеристов э, россиян, уж, заехали, которые заехали да, за два да, дня до войны. войны. У нас в городе друзей много э, и дошла до нас информация, что якобы у соседей, у соседа на пятом этаже никто никогда не курил и появились два человека, которые курят на балконе и четко разговаривают, ну четко прослушивается русская речь. Ага. Ну отработали их, ну то есть. Некому было больше, бы, ну, ну кому-то. Не было ни служб, никого не было. Ни ЗСУ тут не было, ни ТРУ, никого не было. <laughs> Были хлопцы такие, как вот, вот ребята, блин, взяли, ломали склады, за которые, за которые на эти склады теперь уголовные дела на людей возбуждены. Людей да. То есть, Серьезно? Да, да ну, конечно. Происходит непонятно что. Вот, как поначалу была война, брали оружие воевали. Вот на данный момент это сейчас война с бумажками у нас какая-то. То есть, ну, там, журнал... Отримання боєприпасів, журнал списання боєприпасів, журнал журналів. Ну, Учені, які проводять, да. ну, ну, непонятно, затягують нас в 19 век, ложиться під танк, в окопи, кидати гранату. В добровольчих формуваннях ну, військове звання не визначає абсолютно нічого. Ми посади mm -hmm. визначаємо самі. У мене військове звання матрос, ну, у нас, в у мене в под підполковники, майори, і ми Лагаджина. Несемо службу і все у нас получається. Ми ж приїхали з Миропілля. Цей Добробат, Миропільський, Це теж создавали ми втроєм. Ну, вдвоєм, от наша мобільна група у нас там да була. вони казали, 7... що якраз суд підтримує їх відбила. У нас сім екіпаже, котрими поїхали туди на граніцю. Організували этих людей, надали їм зброю. Організували, вони несуть постійно службу. Хлопці не отримують ні копійки денег, мотивований лише тим, що їхні дома, діти. Ну, так само, як і ми. Нам вже три тижні не виділяють солярку, ми заправляємося за власний кошт. Uh -huh. ну, есть, ті гроші, які нам соціальну допомогу, міська влада надає 6,5 тисяч гривень, ми за ці гроші заправляємося і їдемо туди, в составі мобільної групи, боронимо державний кордон. То, що ми отримуємо, ми все монетизуємо Хоцел, то в закрич, дізелі дороги, і їздимо туди, ремонтуємо свої машини, б'ємо. Ви ж бачили, там дорог дорог там немає. Роботи там ну, з'їздить. Там, там, там нада по полям, тривити, по грязі. Там немає. Нема, ну, нема нічого. Ну, ентузіазм рано чи пізно закінчиться. Вже півроку. Я далі не розумію, ну, куди це все котиться і що з цього всього вийде. Роботи немає. Ну, 6,5 тисяч ну, реально не Немо вистачає на життя що? для сім'ї. Це ну, нічого. Ну, а сам службу, потому что, что ну, ну, ничего. просто. Как, вот ты уйдешь один, сейчас покажет пример такой, понимаешь, там тот же командир там или что. И люди пойдут. Мы просто доверяем, там костяк остался, друг другу доверяем, ну и... Есть, бывает, мысли посещать, не отрицаю тоже. Ну, я не то, что хочу сказать, там, патриотам или воин такой большой. Просто я понимаю, что кому это делать и все остальное. Ну, люди высыпаются. Каждую неделю по 10-15 человек уходят в ЗСУ, задаем вопросы, чего уходите. Не выстачает кошти. Ну, добираем на их место молодых хлопцев, обучаем месяц проходы, мы уходим в ЗСУ. То у нас как, какая-то школа подготовки, короче... Да, да, есть такое, это в, в ЗСУ. Как правило, кто уходит да. в ЗСУ, какие-то да. ну, элитные подразделения, да. десантно штурмовые батальоны, уже очень много возвращаются да. и возвращаются ну, по частям. Да. Угу. Кто-то много нашей. с ранением. Ну, мы же ну, смотрим, кого хоронят каждый день. Но ну, это ну, очень много людей, которые были выходцы а. из нашего а. подразделения. У нас, хлопцы, несут делать? службу, которые да. лежат 200 метров от, э, от нуля, грубо говоря, от державного от быть, кордона. Почему? 400, 500, 600. Которые сутками лежат в лежках, наблюдают за державным кордоном, чтобы перехватить группу дыры, которая, возможно, если будет, заходить. Ну, хлопцы за такую работу должны, за такую службу отримывать как минимум 100 тысяч гривен в месяц. Они выезжают за 6,5, за которые и за те же деньги купляют себе сигареты и заправляются. Вот говорит правильно командир, стоит на посте наш человек, да, например, и стоит рядом полицейский на усиление. Только вот у него там 60 зарплата, например, минимум, там, от 50 до 70 там, от звания. А у нашего 6,5. И он говорит, чем я отличаюсь от него? И он еще ему, командир, говорит, в 1 часу вечера он должен уйти и в 5 часов заступить, потому что ночью ситуация напряженная, опасна. А наши стоят воины, только у него зарплата в 10 раз меньше. Просто, знаете, не было, не было, короче, вопросов финансового вообще никакого. Все хлопцы стояли три месяца, никто за эти деньги вообще слова не сказал. Пока не вернулась полиция и не начали отрывать по 100 тысяч с премиями зарплаты. Конечно, хлопцев то заело. То есть сейчас по городу, ну, полиция настолько себя, ну, дискредитировала, что ты идешь в военной форме по городу, Э, смотришь глаза полицейскому, они тупят глаза в пол и просто разворачиваются, даже в глаза не смотрят. Mm -hmm. Потому что никого здесь не было. Те люди, которые должны были нас оборонять, они просто все бросили и уехали. Ну, полиции не да. было два месяца. Они, они приехали, они за два все. месяца получились получили. боевыми, да. по, больше чем по 100 тысяч гривен. Конечно. А кто ну, реально это кто У нас ну, самое женя. интересное, когда ну, те, кто утекли. Да. Ты их начали нагороджувать державними нагородами. Да. Это был вообще The Best. Да. у нас есть такие люди, руководство города называть не будем, все прекрасно знают. Начиная. Ну все отримали да. медали. Никого да. не было Город ну, фактично сдали короче. И отримали державные нагороди. Да. Ну это же Которые ходили интервьюировали интервью давали точно так, только находились не в городе Сумы а за пределами города Сумы. Вся полиция ну, ну, была в Черкасском котле. Да. Все, все, все всех называли окруженцы. Когда они начали появляться, окруженцы. Первая полицейская машина появилась через два месяца. Я им тоже вопрос задал. А что? Они начали рассказывать мне, что все поры захватывали машины, ездили, и чтобы вас же не обманывали, ну вот мы на блокпостах стояли. Да, да. Они говорят, ну чтобы так. Я когда увидел полицейскую в начале машину, ну, удивлен был, было непривычно уже как-то отвык за это время. Какие Просто не воспринимает нас серьезно чуть-чуть да. руководство страны. Ну, А найкраще, що людський ресурс у нас на і люди, багато патріотів. Все одно збільшиться поток людей. Якщо зараз где-то рядом почнуть стріляти, все одно люди подають. Все пройдуть. Саме остання мотивація це для нас це наша да. сім'я, наші да. домівки. Ми пані. Наші діти, наші Мы... батьки, які залишилися mm. їх да. вот, було Захищать. Дуже багато людей, яких дуже багато дітей. У мене троє дітей. Я можу зараз виїхати за кордон без але да. я тут. І в нас батальйоні дуже багато людей. У нас дуже надо, багато да. людей, де двоє-троє дітей. Есть? Які не виїхали, які тут знаходяться. на групі знаходяться. і споглуба вони у нас за спиною знаходяться і ми і їх захищаємо. Да. Ми не захищаємо депутата, ми не захищаємо міліцію, ми захищаємо свої сім'ї.